Там много. Молодец, умничка. Здесь мы видим усохшие цветы игрушки, которые приносили местные жители, соболезнующие погибшим пассажирам, Там горевшие детали самолета, пассажирские сиденья, ужасные останки сгоревшего авиалайнера до сих пор остаются здесь лежать. Было очень далеко, полтора километра от нас. И мне казалось, что он даже близенько. И такой он показался мне маленький, я даже не уявляла, что это самолет. И когда взрыв получился, я упала на городе, там эту малину. Побег мой дедушка туда, и мы это пошли, побачили. Угу. То -то, это, значит, было, люди эти падали. Присутствует на месте падения э, самолета Малазийские авиалинии. Осматривает место крушения авиавайнера для последующего анализа авиакатастрофы. Я предпочитаю уходить, скажем, от такой, от интригующей политической стороны этого вопроса и обращать внимание людей на исключительно человеческую сторону этой беды, и трагедии. Погибли люди, да, люди до сих пор для того, чтобы кому-то шпильку вставить обвинить Россию, или обвинить Запад, или обвинить Украину. в конце концов, пора уже прекратить.